Давайте я вам расскажу, как я ковал кочергу кованую для каминного набора. Вот этого вот набора: подставка, кочерга, совок и щетка. Но обо всем по порядку. Вот здесь я хочу рассказать о том, как я ковал кочергу. Для кочерги, как и для остальных предметов этого набора, я приобрел пруток. Это пруток 8 миллиметров, кругляк. Мне нравится больше с кругляком работать, чем с квадратом. И вот я отрезал нужные куски для всех этих трех предметов и начинаю их отковывать. Вот первым делом, естественно, я начинаю делать ручку у кочерги. И ручку хочу сделать с завитком в форме улитки, с тугим плотным завитком. И, соответственно, чтобы это начать делать, я сначала немножко разгоняю металл на кончике заготовки, делаю его плоским и начинаю его потихоньку закручивать в шарик. По поводу разгонки, если вам интересно про кузнечные операции теорию, можете посмотреть мой ролик «Мои уроки ковки. Разгонка», ссылочку дам в описании. По поводу гибки тоже был урок ковки у меня. Про гибку тоже, если хотите, посмотрите в описании. В принципе, я бы рекомендовал это посмотреть тем, кому нравится кузнечное дело, кому интересно это. В общем, видите, здесь я закручиваю этот завиток, эту так называемую улитку. Металл тонкий, остывает быстро. Я кузнец не очень опытный, поэтому тоже где-то, может быть, медленно движение делаю. Закрутив улитку, я на вилке, гибко на вилке, загибаю ручку. Вот приблизительно вот так вот. Загнув ее на вилке, немножко подравниваю молотком, чтобы она имела такую форму, как мне хочется, и чтобы она плотно сошлась в месте соприкосновения металла. В общем, тут приходится немножко подстучать, подрихтовать. Не сразу все понравилось, поэтому нужно было вилочкой где-то подогнуть, где-то подстучать. Но в конечном итоге, вот как видите, я загнул эту ручку. Здесь еще нужно было также и клещами немножко подровнять. Ну, в общем, ручка получилась. Но когда она у меня получилась, я ее примерил на подставку, на сервитор, на который я буду вешать, и понял, что слишком узкое отверстие в ручке получилось, чтобы подвешивать ее. Поэтому я взял, снова нагрел эту ручку и разогнул на роге моей новой маленькой наковальни. Недавно у меня появилась. И вот разогнул, сделал ручку пошире. Вот для чего нужен рог, кстати сказать. Мне этого как раз не хватало. У меня две самодельных наковальни до этого было, но рога не было. А вот теперь у меня рог есть, и можно делать подобные операции по разгибанию чего-то на роге. Все, теперь я подровнял, сделал нужного размера. Как видите, легко надевается на крючок подставки. И зачищаю эту ручку щеткой. В общем-то, можно сказать, ручка готова. Ну, как всегда, вот тут разные подравнивания еще бывают. Где-то что-то кажется кривоватым, хочется улучшить. Это можно делать бесконечно. Ну, вот я немножко подравниваю, чтобы все было хорошо. Смотрю на нее, чтобы было ровно. И получилось ровно. Все примерил, и можно спокойно вешать. Я отметил, в каком месте мне нужно отрезать заготовку. Обычно всегда заготовка берется чуть длиннее, точный размер сложно угадать. И вот я отметил на наковальне, в каком месте нужно отрезать. Просто вмятину сделал на ребре наковальни. Зажимаю в тиски и отрезаю эту заготовку на том месте, на каком мне надо. Я там рассчитал, что длина кочерги должна быть плюс 15 сантиметров. То есть весь этот загиб у меня должен был занять 15 сантиметров. То есть ручка, потом длина самой кочерги и длина ее рабочей части, этого изгиба. Вот сам изгиб 15 сантиметров. Но я посмотрел, у меня как раз ширина моей наковальни из рельса ровно 15 сантиметров. То есть я прямо по ширине наковальни нагрел, положил, и уже я видел, как мне ровно 15 сантиметров разогнать.
Снова делаю разгонку или по-простому расплющиваю этот металл слегка. Пока я его разгонял, он немножко подостыл. Снова нагреваю и иду на рог. Хотя, в принципе, это можно делать на вилке. Может быть, на вилке даже будет ровнее, но у меня же новая наковальня с рогом. Мне же хочется на роге обязательно это сделать. Ну и заодно и вам показать гибку на роге. И, в общем, вот так загибаем. Смотрите, техника такая, делать кочергу. Загибаем сначала в одну сторону. И потом на роге загибаем в другую сторону. Таким образом получается вот этот вот такой, ну, как я считаю, изящный выгиб. Не просто палка, не просто железяка загнута под 90 градусов, а вот с таким вот загибом. Этим загибом удобно разбивать, например, угольки в данном случае в камине, потому что это делалось для камина, для каминного набора. И вот так вот все подровнял, получилась кочерга. И она практически готова. Опять тут всякие подравнивания, подрихтовывания. Вот, проверил, как она вешается на подставку. И практически вот такая вот получилась кочерга. Как видите, уже здесь я показываю в видео весь набор готовый. Ну, полностью набор я расскажу дальше, как я в других роликах расскажу, как делал. Следующим роликом будет про то, как я делал щетку. Про совок я уже показывал, если интересно, посмотрите по ссылке в описании. Ну а вот здесь вот я рассказал про ковку кочерги. Если вам интересно посмотреть, что дальше, то подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Если будете только смотреть, если вам интересно и забудете, как искать мои ресурсы в интернете, то ищите в ютубе Алексей Ковка Сварка, а в сайт ковкасварка.нет в любом поисковике спрашивайте, они вам помогут. На этом все. Всем успехов!